Капельницы системные для наших нашей гвардии для наших спецподразделений, вот, которые сейчас воюют с сепаратистскими армией и Российской Федерации и с теми людьми, которые, то есть, хотят отделяться от Украины. Вот, вот этим целям, то есть, мы являемся медики Майдана. Вот. И вот этот благотворительный фонд, который мы привезли, мы привезли для наших э, бойцов. Вот. И мы хотим передавать это все э, больницу города Изюма. А они просили, ну то есть был какой-то запрос или вы сами... Нет, это наша инициатива. То есть мы э, э, помогали всем и, и помогаем. То есть. Чем можем, потому что э, наше объявление то есть, э, э, висит на сайте Евромайдансос Сос угу. вот, и все помогают. Вся Украина помогает э, истинных украинцев, которые э, борются против сепаратистов. А ну, у вас были какие-то, мы так понимаем, проблемы, да? Вот у вас там да, у нас было сегодня ночью инцидент с местным населением. Угу. Вот, и напали на Нашу скорую помощь били, разбили стекло и стреляли э, э, переднее лобовое стекло. Вот. И в связи с тем, что они не хотят, чтобы мы здесь помогали людям и доказали, что мы истинно любим Украину. Или Нет, стояла машина, стояла машина то есть ми готовились на нашої нападіння. Потому... Я, як волонтер медичної служби Національної гвардії, хотіла би подякувати людям, звичайним людям, мешканцям населених пунктів, особливо Західної України, які матеріально нас підтримують і пересилають гроші на рахунок, щоб ми придбали медикаменти для хлопців. Дійсно дякую. Вони підуть на благо. И разные мелочи для формирования пакетов первой помощи для наших бойцов. И мы заехали в аптеку населенного пункта Барвинкова. И надо дать должное, местные люди, узнав нас, просто сказали, вы ничего не платите, мы оплатим все сами. Вы выбирайте, что вам необходимо для того, чтобы поддержать наших солдат. Мы все оплатим. И все оплатили, надо дать должное. А так поддержка чувствуется везде, абсолютно везде чувствуется поддержка. И по дороге, когда мы ехали сюда, и моменты, когда у нас сломалась машина, местное население здесь в Изюме ремонтировало совершенно, так вот чуть ли не за спасибо и продавали нам запчасти ниже себестоимости и разные такие моменты. Ну и чувствуем постоянно поддержку из Киева, в частности вот есть человек, которого мы очень уважаем. Андрей Гук, который чуть ли не каждый день интересуется положением вещей здесь и максимально содействует через склад, медицинский склад на Трисветительской медикаментами и любой помощью. Ну, так вот мы здесь и живем.